Простите, моя дочь непрерывно плачет. Простите, но здесь группа молодых мамочек. В объявлении сказано «родителей». Я родителей и не знаю, что мне делать. Какает, как из пожарного шланга, такими плотными комками, прямо во все стороны, как от взрыва. Хлоп! Помогите мне! Вряд ли он справится. Жаль, что твоим единственным родителем не стала твоя мама. Она бы точно справилась. Твоя мама была лучшей. Засыпай, Мэдди. Без вариантов. Нет, все. Может, она глухая? Мэтью, дорогой, тебе лучше вернуться в Миннесоту. Здесь ты один, сынок. Ей нужна семья. Воспитание – это тяжелый, постоянный труд днем и ночью. Стремно, да? Отлично. Вот только не надо врать, чувак. Ты выглядишь как король. Король Слинге. Папа, подъем! Что ты сделал? Новый крутой стиль. Уверен, эта прическа скоро станет популярной. Мистер Логвин, у Мэдлин нет матери в качестве примера. Я отлично понимаю, чего моя дочка лишена. Ты не справишься в одиночку. Да, может, я и не справлюсь. Но знаешь что? Я попытаюсь, потому что я ее отец. О, боже, Мэдди. Спасибо Господу, что я успел подержать ее за руку. Но Лиз... Я не держал за руку. Она уже умерла. Мы же постоянно вдвоем. Нам нужно больше друзей. Я делаю то, чего бы хотела твоя мама. Ты хочешь, чтобы все было идеально, но жизнь не поддается контролю. Что бы ни было, я буду с тобой. И я тоже всегда буду с тобой. Кто-то неподалеку режет лук или еще что, я не знаю. Эй, чувак, неплохо! Она бы очень гордилась тобой. Два поцелуя. От мамы и от меня. Hold on to me. Не отставай и не бойся. Ты вырубил клоуна! Он в порядке, Мэдди. Вроде.